даже полностью здоровый человек когда-то все равно похрапит. Это ранние риски инфарктов, инсультов. Сомнологи — это такая специальность, которая есть, но которой вроде нет. Золотым стандартом является полисомнография. Про президента Соединенных Штатов, что он тоже, скорее всего, спит в этой маске по типичным следам на лице. Заразен ли храп? Сейчас, опять же, очень популярно это про заклеивание рта. У нас даже в России был случай летального исхода ребенка, поэтому всяким разным коучам, хелс-тренерам и всем остальным, которые рекомендуют закрывать рот, чтобы язык был в домике. Перед тем, как прийти к лор-врачу, можно даже немножко провести диагностику дома. Всем привет, я Горбачева Кристина, вы смотрите или слушаете подкаст «Имеются противопоказания», и сегодня у нас в гостях лидер направления оториноларингология сети клиников «Имена Дети» Якушев Дмитрий. Всем привет. Сегодня мы поговорим про храп. Это очень актуальная тема. Когда я сказала, что мы планируем такой выпуск, очень многие знакомые заинтересовались, сказали, когда уже выйдет выпуск. Поэтому думаю, что должно быть очень полезно и интересно. Дим, расскажи, пожалуйста, вообще, как часто храп встречается, и среди женщин, мужчин есть мнение, что у мужчин это чаще бывает, так ли это, и вообще как частота? Если мы говорим про взрослых, то где-то до 40% людей, до 38%, вот я как раз сегодня с утра смотрел, вспоминал информацию, могут храпеть. У мужчин действительно храп встречается чаще, чем у женщин, но при этом у женщин в менопаузе он тоже может быть и отчасти наравне даже с мужчинами. У детей храп тоже штука достаточно частая. Это где-то около 20-25% всех детей так или иначе храпят. Может, даже чуть побольше. Ну вот, если про взрослых сначала поговорим немножко. Почему у взрослых это происходит? Как это вообще формируется храп? Здесь, наверное, стоит начать, что храп — это просто звук низкочастотный, который формируется при прохождении через верхние дыхательные пути. И мы это называем ронхопатией. Вот. Но есть еще отдельная большая тема, которая называется синдром обструктивного апноэ сна, и там храп может быть одним из симптомов. Если мы говорим про формирование храпа, то это все что угодно, начиная от каких-то анатомических особенностей строения верхних дыхательных путей, от каких-то нейромышечных расстройств, лишний вес, неадекватные условия окружающей среды, когда очень сухой, например, или жаркий воздух. Все это в комплексе может создавать вот эту самую ронхопатию. Даже полностью здоровый человек когда-то все равно похрапит. Но это не значит, что это какая-то супер большая проблема, которая будет влиять на его организм. А как именно это формируется? То есть это связано, допустим, если мы берем какие-то анатомические изменения, это связано именно в носу, в глотке, вот где локализуются эти изменения, и что приводит к такому звуку? В первую очередь это переход из носа глотки в ротоглотку, там, где у нас мягкое небо, потому что оно у нас имеет свойство колебаться, у нас у всех есть язычок, он тоже имеет свойство колебаться на фоне воздуха, который мы через нос вдыхаем. И эти колебания, в принципе, могут создавать вот тот самый храп. Какие-то изменения опять же, в области этого перекрестка, какое-то сужение, например, дыхательных путей из-за увеличенных небных миндалин. Оно тоже может создавать этот звук. Искривление носовой перегородки — такой очень спорный момент, потому что искривление носовой перегородки есть практически там, у 85% населения земного шара, но эти 85% они не храпят. Есть очень большое количество деформации перегородки в различных отделах разной степени выраженности, поэтому сказать, что вот все, у кого есть кривая перегородка, храпят, нет, это не так. Но и при этом отрицать, что из-за какого-то выраженного искривления перегородки, из-за искривления перегородки в передних, например, отделах полости носа, там, где у нас есть носовой клапан на входе, да, самое узкое место в носу, тоже будет неправильно.
Мгм. А есть еще, я тоже, когда готовилась, читала разные данные, что с увеличением, допустим, опять же, с лишним весом, с увеличением объема талии тоже увеличивается риск того, что может храп возникать. Ну, вот здесь он уже скорее будет возникать в рамках синдрома обструктивного апноэ Мгм. сна, потому что мы дышим все-таки мускулатурой грудной клетки. Чем выше вес, тем сложнее нам этот вес прокачать, то есть нам сложнее вдохнуть. Здесь мы получаем некие элементы гипоксии, апноэ, гипопноэ, и это в том числе, да, в рамках этого синдрома одна из жалоб, которая может быть, это может быть храп за счет нарушения, опять же, вот этих уже потоков воздуха. Мгм. А у детей с чем это связано бывает? У детей это чаще всего все-таки гипертрофия аденоидов, гипертрофия небных миндалин. Здесь также стоит сказать про различные нейромышечные расстройства, да, если это какие-то синдромальные патологии, они, опять же, чаще встречаются, чем у взрослых. И если это тоже лишний вес, ну, больше у подростков. Пожалуй, наверное, все. Мгм. А вообще к какому врачу стоит обращаться? То есть, допустим, вот человек там или его близкие заметили, что есть такой симптом, как храп, это к кому нужно идти в первую очередь? Потому что есть там данные, что можно к лору, есть сомнологи и прочее. То есть с чего вообще начинать? Наверное, все-таки с лоров. Сомнологи — это такая специальность, которая есть, но которой вроде нет, Мгм. да. И это не только на самом деле про Россию, это в целом в мире достаточно редкая специальность, адекватно и полноценно именно медициной сна занимается только Америка. У них есть целая ассоциация Мгм. медицины сна. И если говорить про распространенность этих врачей, вот в гайдлайне в Новой Зеландии очень классная формулировка была, я ее запомнил, что на всю Новую Зеландию, по-моему, 2 или 3 врача, которые именно лицензированные сомнологи, Мгм. и еще там человек 5 прям перечислены фамилии на 2014 год, которые, ну, разбираются. Вот, поэтому сомнология — это достаточно важная штука, это достаточно важная специальность, там есть куча расстройств сна, которые связаны и с центральными отделами нашей нервной системы, с головным мозгом, в том числе и полномочия лора, как ты понимаешь, там заканчиваются. Но чаще всего все-таки это какие-то не центральные расстройства, а обструктивные, и да, здесь можно начать с лор-врача. Мгм. А чем вообще может быть опасен храп? То есть, допустим, ну вот как симптом чего-либо, то есть когда, допустим, это может приводить к каким-то серьезным последствиям, каким точнее? Если это просто ронхопатия, вот храп, который ни на что не влияет, то он скорее опасен тем, что человека постоянно будет пинать, и он будет просыпаться в синяках, потому что не дает спать остальным. Если мы говорим про синдром обструктивного апноэ сна, то здесь у детей это различные проблемы, опять же, с набором лишнего веса, это проблемы с ростом, в том числе, если это прям выраженное обструктивное апноэ сна. Это различные деформации лицевой области, это патология челюсти, которую потом начинают править ортодонты. Мгм. Здесь тоже каких-то прям достоверных данных, что если это абсолютно нормальный здоровый ребенок, то челюсть полностью поедет из-за проблем с гипертрофией аденоидов небных миндалин. Здесь еще нужно учитывать некий генетический фактор недоразвития, да, Мгм. или какого-то сужения верхней челюсти, например. Ну и это неуспеваемость. Как простыми словами можно сказать, что ребенок с апноэ, наверное, потянет на техникум, и про Гарвард ему можно будет забыть. Да. У взрослых... И вот еще что самое главное. Дети с апноэ потом становятся взрослыми с апноэ. Мгм. У взрослых это развитие достаточно таких тяжелых и в том числе жизнеугрожающих состояний. Опять же, это набор лишнего веса, там тоже есть свой замкнутый круг. Мгм. Это ранние риски инфарктов, инсультов, внезапная сердечная смерть в том числе. И то, что больше всего пугает мужчин, это импотенция. Мгм.
Ну, то есть достаточно большое такое количество серьезных последствий. А какая вообще диагностика подразумевается? То есть, допустим, вот человек узнал, что храпит, мы дошли до лора, допустим, Мгм. а что происходит уже на приеме? То есть, что делает врач, как он выполняет осмотр и назначает ли какие-то обследования, там, какие они бывают? Если вы заметили, что вы храпите, то на самом деле перед тем, как прийти к лор-врачу, можно даже немножко провести диагностику дома. Мгм. Во-первых, есть определенные опросники. Они есть и у детей, и у взрослых. У взрослых они более распространены, они в свободном доступе, их можно найти. Они плюс-минус одинаковые, их можно заполнить дома, если, соответственно, есть понимание, что заполнять, и уже с каким-то результатом опросника прийти. Плюс очень большую диагностическую роль играет запись сна. Мгм. Поэтому ее можно выполнить дома, например, попросить родственников поснимать. Но в идеале, если это будет какая-то камера, которая стоит всю ночь, важно еще звук. Мгм. Потому что, когда мы говорим про расстройство сна, там важен не только храп и не только там, наличие или остановки дыхания. Опять же, есть куча всяких разных парасомний, и движение конечностей, движение туловища, на каком боку пациент там чаще спит, например, на каком боку жалобы возникают, на каком нет, они тоже большую роль играют. Когда пациент приходит на прием, мы выполняем стандартное рутинное обследование, то есть пациент с храпом ничем не отличается от пациента без храпа. Единственное, что этим пациентам 100% показана эндоскопия носоглотки и Мгм. гортани. Если это будет пациент с острым средним отитом, ну, понятно, что мы это исследование выполнять ему не будем. А если это пациент с храпом, то нам важно посмотреть не только полость носа, но и носоглотку. У детей там чаще всего мы смотрим аденоиды. У взрослых тоже есть различные доброкачественные образования, и те же самые аденоиды могут быть. И смотрим гортань, смотрим на небные миндалины, как они смыкаются, не смыкаются, насколько они сильно перекрывают просвет для дыхания. Есть различные тесты, которые мы, в принципе, можем выполнять на приеме во время бодрствования пациента, но по ним очень спорные данные, они Мгм. достаточно низкоспецифичные. И здесь нам на помощь приходит такая штука, как слип-эндоскопия. Это исследование сна, эндоскопия во время сна. Мгм. Она выполняется в условиях медикаментозного сна, то есть пациента в операционную погружают в сон, мы делаем всю ту же самую эндоскопию и смотрим, как уже во время сна, во время расслабления, когда пациент не контролирует, да, мышцы, слабость мышц, ту же самую, оцениваем, как они сокращаются и что происходит. Это может сыграть достаточно большую роль в дальнейшей диагностике и лечении. Мгм. Но это не тот метод, который, ну, прям вот выполняется рутинно. Когда мы говорим про пациента с храпом, мы говорим про выполнение либо полисомнографии, либо компьютерной сомнографии. Это прям такой набирающий популярность, можно сказать, метод. Либо хотя бы про ночную пульсоксиметрию. Мгм. Золотым стандартом является полисомнография. Пациент точно так же приходит в клинику. Есть центры, которые дают это исследование на дом, но тоже достаточно сомнительная история, когда пациент не находится под наблюдением медперсонала, когда нет видеозаписи сна, и насколько это будет адекватно, сказать сложно, с одной стороны. С другой стороны, есть пациенты, которым тяжело заснуть в Мгм. постороннем месте, и у них вот эти вот данные, которые мы с полисомнографии собираем, в таком случае могут быть не совсем адекватные. Здесь этот момент тоже надо учитывать. А, Вы приезжаете в клинику, вас одевают в кучу датчиков и оставляют на ночь. Полисомнография собирает все, что вот можно на сегодняшний день. Это и пульс, и сатурацию, и запись храпа, и видеозапись сна, и как у нас двигалась грудная клетка, экскурсия грудной клетки, как у нас двигались, не двигались конечности, плюс, опять же, видеозапись, плюс датчики непосредственно положения. То есть можно понять, что даже без записи, что вот он лежал на боку там и на правом, и не храпел, да, а на левом захрапел. Дорого,
редко где нормально делается. Дорого, это какой порядок примерно? Где-то около 17, 20, 25. То есть вот такое минимальное и адекватное по Санкт-Петербургу это около 17. Вот. Есть еще проблемы с детьми, потому что детям, опять же, вот по Санкт-Петербургу младше 3 лет не делают. Вот так вот рутинно, в частном порядке, чтобы можно было записаться, прийти. Даже в целом в институте мозга этого исследования тоже детям младше 3 лет не выполняют. У меня был кейс, когда мы искали полисомнографию ребенку в 2,8, по-моему. Вот. И ребенок достаточно крупный. Там уже до 3 недалеко. Ну вот. И вроде бы, да, с одной стороны, до 3 недалеко, вроде бы сам по себе ребенок достаточно большой, то есть он так на 3,5, да, условно. Но все равно пришел отказ, поэтому стараемся сейчас придумать, как его исследовать и обследовать дальше. Есть такая штука, как компьютерная сомнография. Это специальные приборы в виде часов, которые одеваются на запястье, на палец надевается датчик пульсоксиметра, и точно так же есть датчик на грудь. Вот, соответственно, перед началом подкаста мне исследование с компьютерной сомнографией пришло. Там перечень результатов, которые мы получаем, он меньше, чем на полисомнографии, но в целом, если мы не говорим про там, большого, тучного, курящего, перенесшего там, инсульт, пневмонию и еще страдающего каким-нибудь диабетом мужчину, да, вот представили вот этого дядю Гарри Поттера, да, соответственно, в целом этого исследования более чем достаточно, и в таком случае его выполнить проще. Его действительно можно выполнить дома, там нету кучи датчиков, которые обклеиваются. Оно также выдается в целом там на 1-3 ночи, в зависимости от фирмы, куда пациент обращается, и тех данных, которые мы получаем, более чем достаточно. Но тут тоже есть ограничения, потому что это исследование выполняется, ну, вот, из того, что я встречал, это с 12 лет, либо с 29 килограмм. Ну, можно там 25-27, в принципе, пристроить. Там вопрос в размере датчика и пальца. Детям младшего возраста это исследование не выполняется, потому что у них достаточно активная нервная система, вегетативная, и результат будет непонятный. Есть различные вот пульсоксиметры, к которым мы все привыкли, да, и с которыми мы все в ковид познакомились. И есть пульсоксиметры, которые записывают на протяжении там, суток, 2-3, самое большое это, по-моему, 72 часа, данные по пульсу, по сатурации. Соответственно, там мы смотрим, где у нас сатурация пошла вниз, и пульс закономерно должен возрасти. Там тоже есть определенные шкалы, по которым мы потом рассчитываем, и можем примерно прикинуть, какой у нас уровень апноэ, с какое течение, тяжесть апноэ у нас возникла. Но вот это прям супер такое малоинформативное на самом деле на сегодняшний день исследование. У взрослых точно его использовать не стоит. У детей в рамках комплексного обследования, когда мы говорим и про какие-то опросники, потому что у детей они прям достаточно высоко коррелируют по чувствительности, по специфичности с полисомнографией, там 72 и 78%. И в рамках вот какого-то обследования, да, в лор-кабинете, в принципе, да, это хороший инструмент, который нам заменит полисомнографию. Потому что у детей опросники, к сожалению, они могут сказать, вот есть легкое, среднетяжелое, тяжелое апноэ. Вот по опросникам у детей мы можем только сказать, что вот, ну, у нас среднетяжелое или тяжелое с высокой долей вероятности. При этом, если результат опросника отрицательный, это не исключает наличие легкого апноэ. Вот. Что еще? Про слип-эндоскопию мы поговорили. Вот. Ну и, пожалуй, наверное, все. А что потом с этими данными делают? То есть, допустим, сделали вот эти исследования, выявили там какие-то изменения, и как они помогают в планировании лечения в дальнейшем? Нас в первую очередь интересует такой показатель, как индекс апноэ и гипопноэ, базово.
там есть куча других цифр, на которые мы, опять же, в том числе можем и должны смотреть. Опять же, если мы исследуем дядю Гарри Поттера, если мы говорим про ребенка, либо про взрослого, который не обременен кучей, да, сопутствующих заболеваний, то в целом чаще всего индекса апноэ и гипопноэ нам достаточно. Здесь этот индекс играет достаточно большую роль, потому что от него зависит, насколько мы хорошо, в принципе, ночью дышим. То есть по нему мы определяем легкая степень апноэ и так, более-менее окей, средне-тяжелая или тяжелая, когда совсем все плохо. В настоящее время в целом лечение вот этой истории синдрома обструктивного апноэ сна у детей и взрослых немножко отличается. Если у взрослых мы сначала говорим про консервативную, аппаратную, скажем так, терапию, а только потом хирургическое вмешательство, то у детей скорее наоборот. Мы проводим хирургическое вмешательство, но можем использовать консервативную терапию в некоторых случаях как замену хирургии. И если у нас, опять же, нет эффекта по различным причинам, там ожирение, например, то же самое, мы приходим вот к этому консервативному аппаратному лечению. Ну, тут получается просто так причины немножко разные, и как бы, по сути, тактика разная. Да. А какое, у детей это понятно, что удаление вот там аденоидов как причины вот этого всего. А у взрослых что делают? У детей еще удаление небных миндалин, в том числе, если они большие. У взрослых это так называемые операции на мягком небе, это различные пластики мягкого неба в различных объемах, опять же, и в том числе это тонзиллэктомия, то есть удаление небных миндалин. В некоторых кейсах и в некоторых гайдлайнах описывают еще возможное частичное удаление язычной миндалины, которая вот на корне языка, она тоже может быть большая, тоже мешать, но чаще всего это хирургия, скажем так, вторым этапом. То есть если мы поняли, что произошла ее гипертрофия, например, и она удаляется. Что мы можем сделать у взрослых? Но в полости носа это тоже достаточно такой классический вариант. Это искривление перегородки, которое, опять же, не всегда влияет на эту историю. И если это просто какой-то там гребень в задних отделах, то в целом с ним можно ничего не делать. У нас есть носовые раковины, и здесь нас интересуют нижние носовые раковины, потому что это та область, которая отвечает за увлажнение, согревание воздуха, и то там тоже могут быть различные нарушения. Чаще всего они связаны, опять же, с иннервацией сосудов, с нарушением вот этого сокращения, расширения сосудов. Но гипертрофия слизистой оболочки у этих самых носовых раковин, она тоже имеет место быть. Тоже своего рода элемент обструкции непосредственно в области полости носа. Но когда мы говорим про вот этот переход из носоглотки в ротоглотку, это мягкое небо, и здесь, начиная от просто увулопластики, то есть мы подрезаем язычок, удаляем язычок полностью, и заканчивая пластикой язычка, мягкого неба. Техник тоже много, начиная от просто каких-то коагуляторов, иголочек, которые мы втыкаем в это небо, и, грубо говоря, формируем рубцовую ткань, чтобы оно натянулось, заканчивая тем, что мы действительно прям вырезаем какие-то куски этого мягкого неба, если оно сильно провисает, и заканчивая тем, что мы еще можем удалить полностью небные миндалины, которые также могут препятствовать дыханию, и вот эти дужки небные, в которых миндалина спрятана, сшить между собой тоже, чтобы прям сильно-сильно натянуть и сделать дырку. Это очень травмирующие операции. Это операции, которые потом, если, скажем так, выполнены с различными осложнениями, а любая операция может выполняться с осложнениями, это операции, которые могут потом потребовать даже коррекции у логопеда. Поэтому в настоящее время мы все-таки говорим о том, что взрослые пациенты с синдромом обструктивного апноэ сна – это изменение образа жизни, это снижение лишнего веса, это отказ от курения, отказ от алкоголя, это лечение различных заболеваний нижних дыхательных путей, если они там есть, да, там бронхиальная астма, хроническая обструктивная болезнь легких. И это СИПАП-терапия. То есть вот та самая консервативная, аппаратная, да,
терапия, когда у нас есть аппарат, который ставится на прикроватный столик. Да, прикроватный столик. Дальше у нас есть маска. Если ты смотрела Бэтмена, там у Бэйна такая масочка была, вот примерно что-то похожее. И не так давно в новостях были истории про президента Соединенных Штатов, что он тоже, скорее всего, спит в этой маске по типичным следам на лице. Смысл в том, что, во-первых, аппарат подает положительное давление, то есть у нас дыхательные пути не спадаются. Есть такая штука — положительное давление конца выдоха, которое используется во всех анестезиологических аппаратах. То есть, грубо говоря, когда мы выдыхаем, у нас дыхательные пути не спадаются. У некоторых пациентов они спадаются, и дальше вдох уже через них затруднен. И этот аппарат, он как раз-таки не дает им спадаться, он постоянно держит там положительное давление. Помогает просто дышать, по сути, во сне. Ну да. Грубо говоря. И, соответственно, параллельно он еще, да, нагнетает дополнительно воздух. Сейчас эти аппараты делают еще и с увлажнителем, потому что сухим воздухом дышать тоже плохо. И у нас даже есть всякие разные сухие риниты, СИПАП ассоциированные, да, которые мы тоже лечим. Поэтому вот влажненько, воздух, то есть там нету какого-то кислородного концентратора, мы не будем дышать там 100% кислородом, мы будем дышать тем же воздухом, который вот окружает нас, но он 100% будет поступать, и 100% у нас не будет вот этой проблемы со спаданием дыхательных путей. Длительность и необходимость какого-то вот постоянного, скажем так, использования СИПАП, она очень индивидуальна. Потому что если мы возьмем, опять же, дядю Гарри Поттера, заставим его сбросить вес, заставим его нормально заняться своим здоровьем, там, полечим какие-нибудь бронхолегочные заболевания, то в целом где-то через полгода терапии мы можем повторить исследования, которые мы проводили до, тот же самый там, полисомнографию или компьютерную сомнографию, и попробовать принять решение о том, что мы СИПАП уберем. И посмотрим, что будет. Если, соответственно, там никакой динамики нет, или, например, на СИПАПе у нас не очень положительная динамика по индексу апноэ и гипопноэ, то вот здесь вот мы уже можем говорить про проведение какой-либо хирургии. И вот здесь вот уже может быть интересна та самая слип-эндоскопия, о которой я говорил в начале. Иногда мы пациентам ее проводим прям сразу, потому что есть сомнения, например, что СИПАП будет эффективно, и там мы смотрим. Потому что то, как выглядят миндалины, и то, как выглядит мягкое небо у пациента в сознании, даже если мы его положим и проведем, да, исследование, оно может сильно отличаться от того, как оно есть во время сна. У детей, соответственно, все немножко наоборот. Мы сначала либо удаляем, либо в некоторых случаях лечим, а потом, соответственно, если у нас сохраняется синдром обструктивного апноэ сна, то вот здесь вот уже назначаем СИПАП. И здесь примерно все то же самое. Если это ребенок с лишним весом, коррекция образа жизни, и, скорее всего, с СИПАПа мы рано или поздно слезем. А если это уже какая-то проблема с синдромальными патологиями, какими-то нейромышечными расстройствами, то здесь он будет занимать такое же первое место, как и хирургия. Здесь еще, кстати, стоит сказать, что очень много руководств пишут о том, что дети с синдромом обструктивного апноэ сна, даже если этот синдром обструктивного апноэ сна вот возник на фоне гипертрофии аденоидов, это дети, которые подвержены такому неплохому, не буду говорить прям достаточному или тяжелому, но неплохому анестезиологическому риску. То есть они потом очень длительно могут выходить из наркоза, они потом, грубо говоря, не хотят дышать достаточно самостоятельно. И таких пациентов, во-первых, рекомендуют либо оставлять на сутки в стационаре наблюдать, вот, либо, соответственно, точно так же превентивно дать им на короткий период этот самый СИПАП, чтобы анестезиолог потом не матерился, выводя этого ребенка из наркоза. Но здесь есть вторая проблема. Ребенок, маска давит, маска должна прилегать плотно. И, ребенку 3 лет — это очень проблематичная история.
Ну да. А есть какие-то еще консервативные варианты, типа там всякие прищепки на нос, еще что-то? Что вообще вот такое бывает из, ну, скажем так, ну, не знаю, народных методов, которые используются и которые не особо имеют смысл? Да, ну, в принципе, все не имеет смысла на самом деле. Надо рассказать, чтобы люди, которые будут смотреть, они понимали, что, допустим, я вот это делал. Наверное, это делать не стоит, а пора бы сходить на прием к лору, потому что сколько бы я там чего не покупал, не применял, особо мне ничего не помогло. Раньше очень активно рекламировались и вирусились в интернете пластиковые затычки в нос, воронки в нос, которые должны были расширить как раз вот область ноздрей, область носового клапана. И в целом пациенты некоторые даже кратковременно на этой штуке отмечали облегчение носового дыхания и чуть лучше дышали. Но, опять же, если мы говорим про просто ронхопатию без синдрома обструктивного апноэ сна, штука плоха тем, что она пластиковая, непонятно из чего этот пластик сделан, непонятно, как слизистая на это в плане каких-то там аллергических реакций отреагирует. И плюс ко всему, это травматизация слизистой. Опять же, мы не знаем, у нас сужение носового клапана произошло из-за какой-то деформации наружного носа, да, вот здесь, либо из-за деформации, например, носовой перегородки. Насколько сильная деформация там выражена. И постоянно травмируя слизистую, мы можем повлечь за собой достаточно печальные последствия. Начнем просто с корчек в носу, а закончим перфорацией перегородки носа и уже прям нормальной такой большой реконструктивной хирургией. Сейчас есть популярность в, опять же, клапанорасширяющих устройствах, когда, может быть, ты видела, крепят магнитики на нос и дальше такую пластиковую. Да. Вот. Ну, это уже менее травматическая для полости носа история, но, опять же, наверное, если есть проблема с носовым дыханием, которая вызвана деформацией перегородки носа в области носового клапана, и мы точно знаем, что именно из-за этих причин пациент храпит, и это только храп, без всего остального, то, ну, да, как бы попользоваться можно. Просто причины затруднения дыхания — это даже при искривлении перегородки в области носового клапана это чуть больше, чем просто искривление перегородки. Там куча всяких разных механизмов влияния попадающего воздуха в полость носа. Да, это как бы штука, которая там формируется годами, это не 2 месяца, и не у всех, опять же, пациентов, потому что компенсаторные возможности слизистой, они колоссальные. Но, ну, кратковременно, да. То есть, возможно, вот как раз если ты знаешь, что ты храпишь, и у тебя планируется, не знаю, поезд какой-нибудь, или командировка, и тебе придется жить с кем-то еще, людьми, да, которым ты будешь мешать, то в целом вот как кратковременный такой вариант спасения окружающих, но не тебя самого, штука, ну да, в целом, наверное, неплохая. Я ее еще не держал в руках, не вертел, на российском рынке ее, по-моему, на сегодняшний день еще нету, но да, как такой вот круг для утопающих, чтобы ты не был избит в плацкарте или где-то. Да, это вообще с поездами это вообще жесть, когда кто-то есть такой в купе, это просто, особенно если ехать сутки. Я недавно, ну как недавно, пару лет назад я попала в Мариинскую больницу, я лежала там сутки в отделении, ну, как у них отделение скорой помощи, где там до 3 суток можно находиться. Вот, и я там, у меня очень сильно болел живот, у меня было то ли аппендицит, то ли кишечная колика, непонятно что. Меня с работы на скорой вот туда увезли, и мне плохо, у меня все болит, я не могу уснуть, тут мне капельницу еще сделали, у меня еще давление упало, меня там тошнит, и все вместе, и рядом со мной лежит женщина, и она храпела всю ночь так, аж, ну, это невозможно, это было так громко, так прям, ну, на распев. Я уже ходила там по всему отделению, в 2 часа ночи пошла, там посидела, тут посидела. Я уже не знала, ну, что сделать. Я понимаю, что, ну, человек-то, по сути, не виноват в том, что он так, ну, условно храпит. Но рядом тоже невозможно уснуть. Я там в итоге надела наушники, включила какую-то музыку и кое-как там уснула уже к утру.
Отсюда возникает вопрос, как быть людям, которые находятся рядом с человеком, который храпит, что можно им сделать, чтобы, ну, кроме того, что посоветовать сходить к врачу, человеку. Для начала можно попробовать использовать подушку. Но не ту, которую мы кладем сверху храпящего, да, и бесящего человека, а мы можем использовать различные варианты подушек, которые мы положим ему под голову, потому что различная история с позицией человека, вот позиционные, да, какие-то ронхопатии, они тоже имеют место быть, давай это так назовем. И если мы дадим какую-нибудь клиновидную подушку, которую вот гастроэнтерологи очень любят в плане рефлюкса и всего остального, возможно, что, ну, вряд ли он пройдет полностью, но он вполне себе может подуменьшиться. Это контроль температуры и влажности. Опять же, в более жарком и в более сухом климате мы храпеть будем громче и сильнее. Ну и если мы, опять же, исключили ронхопатию, если мы исключили синдром обструктивного апноэ сна, и у нас остается только ронхопатия, то самым дешевым способом будет купить беруши тому человеку, который рядом спит. Да, здесь есть такой момент, что у нас есть такая штука, которая называется синдром пустого носа. Это когда после операции на полости носа, вот та же самая перегородка, там носовые раковины, за счет чрезмерного воздействия на эти самые носовые раковины в первую очередь формируется очень-очень много места в носу, и с одной стороны нос не успевает его достаточно согреть и увлажнить, плюс у нас нарушаются вот эти вот токи воздуха, да, и из ламинарного, как он должен быть, он может становиться турбулентным. И это тоже может приводить вот к этой самой ронхопатии. То есть человеку все хорошо, но за счет того, что у него там ветер в носу гуляет, грубо говоря, он будет храпеть. И мы, к сожалению, с этим ничего не сделаем, потому что здесь вот, да, наверное, пока он не наберет веса, пока он немножко не потолстеет, и то, опять же, такое соу-соу. Он будет храпеть. А можно ли, опять же, вопросы из интернета, можно ли будить человека, который храпит? Ну, в целом, почему бы и нет? Другой вопрос, что если он просто храпит, либо это все-таки какие-то нарушения, расстройства сна, потому что, опять же, кроме обструктивного апноэ, есть еще, опять же, всякие разные там, парасомнии, инсомнии, и вот здесь вот, если есть какие-то проблемы с фазами сна и не в ту фазу разбудить, то течение этих заболеваний, оно может усугубиться. Вот, поэтому если, ну, все упирается в диагностику. То есть если этот пациент обследован, и да, ты храпишь и ты бесишь, вот, то да, тебя могут попинать, тебя могут разбудить, тебя могут там потолкать, попросить перевернуться на бок, чтобы ты не храпел. Вот. Но если это пациент, который вот страдает какими-то расстройствами, то ну, их надо лечить. Вот. Еще очень классный вопрос. Я когда готовилась, просто топ. Заразен ли храп? Слушай, ну, наверное, только если это храп, вызванный набором лишнего веса, и вы такие сидите вдвоем, такие типа, что сегодня будем делать? Пойдем находим 10 тысяч шагов? Или закажем Макдак и посмотрим сериальчик. В этом плане, да, в этом плане храп будет заразен, но во всех остальных нет. Возвращаясь к всяким разным народным методам лечения храпа, сейчас, опять же, очень популярно в очередной раз, это такой, знаешь, типа волнообразная история, это про заклеивание рта. Да. Не встречала, даже не слышала. Да, но это больше касается детей. И изначально эта история была исключительно в каких-то там китайских, японских аккаунтах. Лечат все. И храп лечат, и аденоиды лечат, и слабость круговой мышцы рта, из-за которой у детей это какой-то специальный там пластырь или что-то? Ну, да, то есть
Да, на китайских, Ага. японских маркетплейсах это специальный пластырь. Кто-то додумался дырку для губ все-таки оставить. То есть изначально это была история сравнить к тейпированию, да, потому что у детей есть у некоторых слабость круговой мышцы рта, рот на этом фоне открыт, они могут дышать, даже если в носу все окей, и создавать дополнительные проблемы. Там просто заклеивали, дырку для рта оставляли, потому что если ребенок носом не дышит, он хотя бы ртом с трудом, это тоже плохо, но там хоть какая-то выживаемость присутствует. Вот. Дальше это пошло в какое-то абсолютное безумие, и этой штукой стали лечить все, вот начиная от аденоидов, из раздела рот закрыт, язык в домике, в твердом небе, поэтому заложенность носа пройдет, и ребенок начнет дышать носом, раздышится, и аденоиды у него уменьшатся на этом фоне, и вообще все будет классно. Ну и плюс как бы с закрытым ртом он не храпит, потому что, опять же, мягкое небо там не так сильно колеблется, и язык, опять же, придавливает это самое небо. У нас даже в России был случай летального исхода ребенка, которому таким образом рот заклеили, и тут я только не знаю, вынес суд уже сейчас приговор или в процессе рассмотрения, но, в общем, да, такая история есть. Эта штука очень опасная, потому что, ну, ребенок просто может не дышать. Ну да. Опять же, Тем более, если проблемы с носом да, какие-то. Да. То есть у нас есть гипертрофия аденоидов, которая протекает без синдрома обструктивного апноэ сна, и гипертрофия аденоидов, которая протекает с синдромом обструктивного апноэ. Вот в первом случае, да, скорее всего, сильно хуже мы этому ребенку не сделаем. Но, опять же, как бы никто этих исследований не проводил, мы об этом не знаем, это лишь догадки. А вот если это ребенок с синдромом обструктивного апноэ сна, то вот здесь вот, да, может сделаться очень-очень плохо. Поэтому всяким разным коучам, хелс-тренерам и всем остальным, которые рекомендуют закрывать рот, чтобы язык был в домике. Лучше не доверять. Да, Ну да, да. это тоже мы каждый раз, вот каждый выпуск обсуждаем всякие народные методы, и всегда все сводится к тому, что помимо того, что это бесполезно, но это может Это быть может и быть действительно опасно, опасно. Поэтому вообще с осторожностью к этому всему нужно относиться. Конечно, но это скорее из того, что хочется какого-то, наверное, простого решения. Как бы понятно, что, наверное, если родители это делают, они не из каких-то там побуждений плохих, а наоборот, чтобы помочь ребенку, но в общем, делать так. Если не хочется стоит. помочь ребенку, то надо записать видео, как ребенок храпит, записаться к лору на прием. И возможно, что на приеме у лор-врача вы выясните, что он храпит просто потому, что у него полный нос соплей. Сопли тоже являются причиной, которая затрудняет носовое дыхание, и сопли все-таки среда достаточно жидкая, поэтому на фоне прохождения воздуха через нос они могут хлюпать. Некоторые родители замечают разницу сами, некоторые нет. Поэтому возможно, что вашему ребенку просто достаточно промыть нос в период болезни, и весь его храп на этом закончится. И это будет спокойно, там, ну, подсапывающий, да, ввиду каких-то отеков слизистой оболочки и воспаления в полости носа ребенок. Но это будет ребенок, который спокойно, нормально дышит и не храпит. И все. Ну, в общем, если есть храп, нужно идти в первую очередь к лору. Дома можно заполнить опросники. Они есть в каком-то виде? Можем, допустим, прикрепить ссылочку на что-нибудь? Да, я пришлю ссылки, но я пришлю взрослые опросники, потому что детские, их, по-моему, штуки 2. Один как раз вот разработан вот этой вот Американской академией медицины сна, ассоциацией медицины сна, и второй как раз-таки новозеландскими гайдлайнами. Они просто в структуре гайдлайна, поэтому их оттуда не вытащить. Мы в сети клиник этим опросником пользуемся очень активно, что в целом, во-первых, помогает нам понять вот в спорных моментах, да, там в выборе объема консервативной терапии, либо в выборе все-таки консервативная терапия или хирургия. Вот. И очень помогает отрезвлять некоторых родителей, которые сначала идут в категорический отказ, например. Такое бывает, и это нормальная реакция, да, у родителей. И чтобы показать не просто вот на словах и на картинке, в которой они ничего не понимают, да, на эндоскопии, а показать цифры, что вот смотрите, вот это норма, вот это плохо.
Это очень сильно выручает и помогает. Взрослые опросники, они больше про то, есть или нет это самое апноэ, без определения вот какой-либо степени. Да, они есть в свободном доступе, единственное, что они чаще всего англоязычные, вот, но есть куча браузеров, которые переводят. Можно все перевести, Да, я думаю, да, да, это да, не да. проблема. В общем, да, заметили, что есть храп, заполнили опросник, сняли видео, попросили кого-то, чтобы это записали, Да, и да, записались да. на прием к лору. Да. В целом, наверное, все. Мы обсудили все, что можно было. Супер. Очень круто. Спасибо, что пришел, что Спасибо, всем что этим позвала. поделился. А вы можете ставить лайк, подписываться на канал и делиться в комментариях вообще, есть ли у вас храп, как вы лечились, помогло вам это или нет. В целом все. Спасибо, Дима, большое. Спасибо большое. Все, пока. Пока.